так не хочет вставать. Вот бы солнце перестало светить. Что? Где солнце? Почему в окнах ночь? Что мне делать? Нужно поскорее уходить отсюда. Ой, я боюсь. Хочу, чтобы солнце вернулось. Хочу, чтобы солнце вернулось. Я боюсь. Хочу, чтобы солнце вернулось. Хочу, чтобы солнце вернулось. Это что? Солнышко? Ура! Фу, так ярко светит. Не хочу, чтобы было солнце. Опять делать солнце. Ладно, хочу, чтобы солнце вернулось и было ярко. И очень-очень светло. Так это что? Я, получается, волшебница? А я сижу, плачу. Я волшебница. Я не хочу, чтобы было солнце. И оно исчезает. Я хочу, чтобы было солнце. И оно появляется. Что это такое? Когда я стала волшебницей, надо скорее найти маму и сказать ей это. Солнце не хочу, чтобы было. Будет такой квест для меня. Снимаю одеялко. Бегу скорее к маме. Фу, какое у меня некрасивое платье. Хочу, чтобы я была в другом платье. Хочу, чтобы я была в другом платье. Хочу, чтобы я была в другом платье. Не работает. Еще и солнца нету. Солнце хочу. Хочу солнце. О, солнышко. Классно. Почему он так ярко светит? Теперь вообще нету солнца. Буду лучше я просто рыдать. Солнце? Там есть солнце! Бегу туда! А где сестры? Думала, заодно и маме рассказать и сестрам, а нету их. А может, они играют с вами в прятки? Ага, наверное, они в шкафу спрятались. Ох, не открывается. Он пустой же. Его только вчера привезли. Там даже вещей нету. Столик пустой. Может, на втором этаже? Может, на втором этаже? Нету. Стоп, свет еще там есть. Бегу туда. Опа-на. А где мама? Ау. О, зато есть зеркало. Сейчас я сделаю кое-что. Хотя нет, вначале надо найти всех, а потом уж краситься. О, кажется, я вижу свет. Бегу туда. О, здесь есть солнце. Но оно не отсюда. Почему дверь открыта? Я боюсь, надо ее скорее закрыть. А то вдруг ветер зайдет, и дома станет очень холодно. Все. О, и мои тапочки нашлись. Сейчас я их одену. О, а почему здесь ничего нету? Только стол, стулья и ковер. Даже еды нету. Ой, как-то мне надоело это платье. Пойду на свой этаж и переоденусь. Наверх. По лестнице надо подняться. Сначала надо пойти туда. Теперь мы оказались здесь, и надо пойти в ту комнату. Ой, а как я так прошла коридор, интересно? Ну ладно. В комнату сестры. Теперь, да, на мой этаж. Так, идем на мой этаж.
Фу, на моем этаже все нормально. Только здесь нету солнца. Хочу, чтобы здесь было солнце. О, свет. И шкаф упал. Надо его поскорее поднять, что ли. А то будет сейчас мешаться мне. Пойду. Так. Здесь у меня есть одежка. Надо только поднять шкафчик. Ой, сразу платье выпало. Пойду переодеваться. Все, я уже переоделась. Теперь я в тапочках. Надо убраться. А то я натворила с утра такой бардак, когда испугалась. Все-таки интересно, где мама? Ладно. Я таки не закрыла шкафчик. Закрываю. Теперь я беру бутылочку. Так, какую бутылочку мне взять? Ой, солнечные лучи попадают. Ну ладно, я побегу. И поскорее надо найти маму. Ой, что это за звук? Надо попрыгать. Нет, звук не проходит. Ой, он усиливается. Их кажется несколько. А, я боюсь.